Hagessen. Всем еще раз здравствуйте. Начнем наш глобальный семинар. Сегодня у нас спикер, стармастер Ли Джион. 안녕하세요. 우리 탄탄탄 글로벌 세미나 시작하겠습니다. 이지연 스타마스터님, 소개하겠습니다. 감사합니다. 안녕하세요. 네, 스타마스터 이지훈입니다. 반갑습니다. Здравствуйте, рада вас видеть, стармастер Ли Джион. 네, 여기 초대해주신 우리 이지연 본부장님 감사드리고요. 오늘 제가 해드리고 싶은 얘기는 제가 이제 이 사업을 어떻게 했는지에 대한 과정을 잘하진 않았지만 최선을 다해서 온 모습을 또 여러분들에게 소개하려고 합니다. Спасибо сегодня за приглашение на ваш семинар стармастеру Ли Джуйон. Также сегодня я хочу с вами поделиться своим опытом, как я взращивала, растила бизнес Атоми. Не всегда все было хорошо, но я прилагала максимум усилий. 네, 화면 공유를 통해서 네, 제가 준비한 PPT 보면서 하도록 하겠습니다. Сейчас поделюсь с вами экраном. 네, 다 보이시죠? 네. 네. 저는 이렇게 그림을 그리면서 아이들을 가르쳤던 그림쟁이였습니다. Раньше я рисовала, я была художником, и также у меня есть дети. Я мама. 네, 제가 2011년도에 애터미 제품을 쓰게 됐는데요. 네, 이 좀 보기 좀 편하진 않죠. 저희 첫째 아이가 태어난 지 6개월 만에 이렇게 아토피가 굉장히 심하게 돼서 사실 모든 민간요법을 다 해봤던 것 같아요. Очень больно, да, думаю, смотреть на эту фотографию. Впервые с продукцией Atomi я познакомилась в 2011 году. На тот момент мой шестимесячный ребенок, у него на коже появился вот такой сильный атопический дерматит. Я тогда перепробовала просто абсолютно все средства. 네, 지금 현재 이 사진의 시기는 2004년도에 한 2월 정도의 모습입니다. Эта фотография примерно 2004 года, в июне сделана. 네, 옆에 있는 이 사진은 남자분인데 저희 남편이었는데요. 둘이 동시에 거의 이렇게, 우리 남편은 성인 아토피로 변형이 돼서 굉장히 제가 신혼 아닌 신혼을 보냈습니다. На фотографии вы видите мужчину, это мой супруг, и одновременно с ребенком у них появился такой атопический дерматит. 정말 그 유명한 나병 환자를 낫게 해준다라고 하는 수원에 있는 병원에도 가봤었는데요. Также я даже ездила в больницу в городе Сувон, где лечат от проказы. 네, 거기에서 진단받기를 그 남편 같은 경우에는 바퀴벌레, 그리고 갑각류, 그리고 진먼지 진드기, 이걸로 인해서 이 피부에 변화가 일어나는 아토피라고 말씀을 하셨고요. И в той больнице нам сказали, что у мужа атопический дерматит вышел из-за тараканов, из-за разного вида орехов и также от клещей. 아이 같은 경우에는 어, 공교롭게도 그 호두, 땅콩, 그게 가장 크게 나왔고요. 또 하나는 정말 쌀에서 나왔다라는 게, 이 아이를 완벽하게 먹는 걸로 케어를 해줄 수가 없는 그런 상황이었어요. Насчет ребенка сказали, это из-за грецких орехов, из-за арахисов и также из-за риса. То есть это была такая ситуация, когда м, даже питанием я не могла помочь. 그래서 2004년도에 일어난 이 일에서부터 애터미를 만나기 전까지의 11년도까지 정말
민간요법이라는 민간요법은 다 해봤던 것 같아요. И в этот период с 2004 года до 2011 года, пока я не встретила Атоми, я перепробовала абсолютно все способы, все народные способы. 남편은 그래도 그 수지에 있는 그 병원에서 정말 정말 이만큼 약을 타와서 그 약을 먹고 조금씩 조금씩 나아지면서 생활했지만 완벽하게 나아지진 않았고요. А, Муж получил просто огромное количество лекарств, и понемногу дерматит начал улучшаться, но не исчез полностью. 그 병원에서 아이는 여기서 처방을 해줄 수 없다라는 그런 그 천천병력 같은 진단을 받고 집에서 제가 최대한의 케어를 해줬습니다. Ребенку не смогли назначить лечение, поэтому я ухаживала за ним просто дома. 그렇게 아이도 11년도까지 커갈 때, 감기라든지 뭔가 몸에 이상이 올 때는 굉장히 이렇게 크게 번지지만, 그러지 않은 면역력의 균형이 조금 있는 그런 상태에 있을 때는 그래도 약간의 좀 좋은 변화가 좀 생길 수 있는 그런 정도였지 완벽하게 좋아지진 않았습니다. И до 2011 года а, болезни также проходили тяжело, например, простуды и другие, но был хороший иммунитет, поэтому немножечко дерматит начал улучшаться, но все равно не исчез полностью. 2011년도에 이 제품들을 만나게 된 게, 저희 아이가 조금 커서 영어 책을, 주마다 주시는 선생님이 권유해서 제가 이 제품을 사게 됐는데요. В 2011 году я познакомилась с продуктами, которые вы видите сейчас на экране. Как я о них узнала? Каждую неделю к моему сыну приходил учитель английского языка, и она мне предложила эту продукцию. 사실 이 제품을 받기 이전까지 그 기간 동안 민간요법을 해봤기 때문에 이 제품이 우리 남편과 아이한테 완벽하게 좋아지게 해줄 거라고는 믿지 않았습니다. И так как с 2004 по 2011 год я перепробовала просто все народные средства, то когда я получила этот продукт, я также была уверена, что он мне поможет. 사실 이제 그 6종 화장품이라고 하는 저 식스 시스템은 지금 현재 더페임이라고 하는 제품 이전 단계의 제품인데요. 제가 그 당시에 썼을 때는 굉장히 겨울이었거든요. И набор из 6 продуктов на данный момент это продукт, который улучшился до набора Fame. И тогда, когда я получила этот набор, была зима. 네, 아이한테 쓰지 않고 제가 발 뒤꿈치 이런 쪽에 좀 건조함이 많아서 제 영양 크림 하나를 그냥 발랐다가 다음날 아침에 굉장히 촉촉한 걸 보고 너무 놀래서 제가 엄마한테 전달한 첫 번째 제품이에요. И тогда, так как это зима, была очень сухая кожа, я взяла питательный крем и нанесла на пятки. И на утро я проснулась, кожа на пятках была очень увлажненной, я тогда сильно удивилась и предложила эту продукцию маме. 해모임, 밑에 있는 해모임 같은 경우에는 저희 남편이 이제 어느 정도 이제 외모적으로 조금 밖에 나갈 수 있을 정도의 그런 상태가 되었을 때 일을 다시 시작했는데 새벽에 나가는 일이다 보니까 제가 저 해모임을 이 앞주머니에다가 두 개를 꽂아주면서 새벽에 나가는 남편한테 피곤할 때 먹으라고 했던 그 해모임이 굉장히 피로가 많이 개선되고 전에 없던 활력이 일어나는 걸 보고서는 아, 이 제품이 정말 좋구나라는 걸 느끼게 됐습니다. И на тот момент дерматит мужа начал немножко улучшаться, он уже мог выходить на улицу и начал работать. Он выходил на работу рано утром, и я ему просто положила в карман 2 пакетика химохим и сказала, вот пей, когда будет время. И после этого муж сказал, что
отлично проходит усталость, и вечером я видела, он был более энергичным. И тогда я поняла, что это действительно хороший продукт. 제 여동생이 캐나다에 살고 있는데요. 제 여동생, 캐나다에 살고 있는 여동생이 어느 날 가슴 쪽에 멍울이가 생겨서 진단을 받고 뭔가 암일 것 같다라고 하는 얘기를 들어서 제가 저 해모임을 두 박스를 비행기로 보냈습니다. И как-то моя младшая сестренка, которая живет в Канаде, у нее нашли что-то на груди и предположили, что это может быть рак. И я купила 2 пачки химохим и отправила ей посылкой. 사실 제 여동생의 가슴에 멍울이가 크게 잡혔었는데, 그게 암이라면 제가 해모임을 공부했었을 때, 어, NK세포라고 하는 스스로 다니면서 암세포를 스스로 잡아먹는 그 세포가 활성화된다라고 하는 지식을 얻었었기 때문에 제가 아주 급하게 저 두 박스를 비행기로 보내면서 당부하기를 하루에 4포에서 6포를 먹으라고 당부를 했습니다. На тот момент я уже узнала больше о химохим. Я узнала о том, что он активирует НК-клетки, которые также, которые именно нападают, предотвращают вредные клетки, раковые клетки. И так как я это знала, поэтому как услышала, что у сестренки уплотнение в груди, это может быть рак, то я сразу купила химохим и отправила ей. И сказала, чтобы она пила его каждый день по 4 или 6 пакетиков. 사실 그래서 저희 여동생의 그 가슴 쪽에 있던 멍울이가 일주일 먹은 후에 저에게 전화 왔을 때, 언니, 이 딱딱한 멍울이가 말랑말랑해졌어 라고 얘기하는 것까지 들었었습니다. И также после недели приема химохим ко мне позвонила моя сестренка и сказала, что уплотнение, которое было твердым, теперь стало мягким. 그래서 여동생이 그 조직 검사를 하고 한 달 후에 의사 선생님 앞에 갔었을 때 의사 선생님이 굉장히 놀랬던 게 제 여동생의 암세포는 급성 중에 최고 급성이라서 지금 여기에 앉아 있는 게 기적이다라고 얘기할 만큼 아주 위급한 상황이었는데 제가 아마도 해모임을 보내지 않았다면 제 여동생이 글쎄요, 지금 살 수 없을지도 모를 아주 아찔한 상황이었습니다. Через месяц сестренка посетила больницу, прошла биопсию, и врач был очень удивлен результатом. Он сказал, что у нее была острая форма, и то, что сейчас, спустя месяц она сидит в больнице в хорошем состоянии, это удивительно. И я думаю, тогда, если бы я не отправила химохим сестренке, возможно, сейчас ее бы и не было уже. 어, 사실 그래서 해모임은 제 여동생의 생명을 건져준 그런 너무 귀한 제품이었기 때문에 제가 사실은 해모임 때문에 이 애터미 사업을 시작했다라고 해도 과언이 а닙니다. И так как химохим, он спас жизнь моей сестре, поэтому это для меня такой очень ценный продукт. И я думаю, именно благодаря ему я начала бизнес Атоми. 그 일은 11년도에 일어난 일이고요. 지금 현재 26년도인데 캐나다는 그 의료가 무료이기 때문에 그 암 환자에 대한 관리가 굉장히 강한데요. 그래서 주기적으로 몸에 대한 그 스캔, 암이 있는지 스캔 검사와 또 피 검사를 합니다. Это произошло в 2011 году, сейчас уже 2026 год. В Канаде бесплатная медицина, и поэтому там постоянно, периодически люди проходят осмотр на рак. 네, 지금 제 여동생은 지금까지도 해모임을 먹고 있는데요. 해모임이 너무 좋다라고 하면서 하는 얘기는 피 검사를 했었을 때 피가 정상으로 나온다라고 하는 것을 굉장히 강조합니다.
И до сегодняшнего момента сестра пьет химохим, очень его любит, и также всегда говорит, когда она сдает кровь на проверку, то всегда результаты выходят хорошими, нормальными, результаты в норме. 우리 몸의 그 면역력의 균형이 깨졌을 때 항상 그 병에 노출이 되는데요. 그 노출이 되는 그 병의 그 근원이 되는 어, 면역력의 균형은요. 피가 정상이라면 그 면역력의 균형이 깨지는 것이 아주 적다라고 합니다. Когда в нашем организме, когда в нашем иммунитете теряется баланс, то мы подвержены различным вирусам, заболеваниям. Но если результ- а, результаты нашей крови в порядке, тогда у нас меньше вероятности, что мы чем-либо заболеем. 어, 홈크리징 같은 경우에는 어, 항균력이 99.9%에 8시간을 지속하고 있다라고 하는 저 폼크린징이 저는 너무 좋아서 저희 아이들 온몸 구석구석도 닦아주고 저는 물론이거니와 그랬을 때 당김없이 너무나 깔끔하게 해주는 저 폼크린징이 너무 좋았습니다. И также мне очень понравилась пенка для умывания, так как сказали, что она очищает на 99,9%. Я просто с ног до головы умыла ею детей и, конечно же, использовала сама. Мне очень понравилось, что она не оставляет стянутости, и при этом также еще и увлажняет. 여러분이 보시기에도 저는 이 애터미 제품이 굉장히 강하게 정말 감동으로 다가왔다라는 걸 느껴지시죠? Я думаю, вы тоже передается вам вот это мое впечатление, мое восхищение продуктом. 네. 저희 아들이 지금 이 제품으로 처음에는 좋은 거를 몰랐을 수밖에 없는 게 제가 믿을 수가 없어서 저희 아이한테 쓰지 않았었는데 이제 점점 좋아진 이 제품이 이제 감동을 받았고 제가 저 유산균이 나왔을 때 아이를 함께 해모임과 유산균 그리고 카밍 제품이라고 응. 하는 스킨케어를 같이 하니까 이해할까? 피부가 예, 네, 피부가 훨씬 좋아지는 거를 느끼면서 아이가 점점 좋아진다라는 거를 그래? 갖게 됐습니다. 그래서 장은 건강하면 음, 피부도 예뻐진다라는 거를 알게 됐었습니다. И тогда, когда впервые я узнала о продукте, я ему не доверяла, поэтому я его не стала пробовать на ребенке. Но когда я убедилась, что продукт хороший, приносит результат, и также тогда вышел еще пробиотик, я давала ребенку пробиотик, химохим и также крем. И я увидела, как кожа начала улучшаться, так как в первую очередь желудок должен быть в порядке. 이렇게 제품이 좋다라는 걸 알았으니까 이제 알아봐야 되겠죠. 그때 당시에는 뭐 홈페이지도 제대로 막 되어 있는 상황 아니었고요. 그런데 유튜브에는 이런 강의들이 좀 있었습니다. 같이 가자고 한 그쪽은 대전이었기 때문에 아이는 어리고 그래서 유튜브를 보기 시작했습니다. И так как мне очень понравился продукт, я начала бизнес Атоми. На тот момент еще не было такого хорошо устроенного сайта, но были видео на YouTube. И так как у меня был маленький ребенок, я не могла далеко ездить, то я смотрела вот именно видео. 제가 유튜브로 보면서 이 애텀이라는 거 알게 되고 회장님의 강의를 듣다 보니까 정말 새로운 신세계였어요. 소비를 통해서 소득이 일어나고, 그리고 이렇게 좋은 제품을 가지고, 내가 연금세 소득뿐만 아니라 부자가 될 수 있다라고 하는 거를 이 제품의 감동과 함께 강의를 통해서 알게 됐습니다. Я начала больше узнавать об атоме, и для меня это просто было чем-то новым, а для меня открылся новый мир. Я слушала лекции председателя и была удивлена, что через потребление продукта мы можем зарабатывать, мы можем построить системный доход и еще стать богатыми. 그래서 세미나를 가봤더니, 제가 갖고 있었던 그 생각에
정점을 찍은 거는 회장님을 직접 보고 강의를 들어봤더니 아, 이건 꼭 해야 되겠구나라고 결론을 내렸습니다. Я посетила семинар, и тогда, услышав председателя вживую, услышав лекции, для меня вот это был пик. Я тогда поняла, что я должна это сделать. 자, 그래서 제가 대림동에 센터를 내게 됐습니다. И я тогда открыла центр, образовательный центр. 여기 이쪽에 지금 보이시면 이렇게 상자가 보이시죠? 대체적으로 센터에서 뭔가 사재기를 해서 쌓아놓은 것 같은 이미지가 있을 수 있는데, 제가 어느 날 이 제품들을 써보다 보니까 내가 얼마나 먹고 있는지를 한번 봐야 되겠다 싶어서 쌓아놓은 빈 박스입니다. Вы видите коробки, и на самом деле это не продукция, то есть она не вот так вот тогда была выставлена. Я просто решила в какой-то день проверить, сколько продукции я употребляю. И это пустые коробки, то есть тот хемохим, который я пила. 네, 여기 이 해모임은 지금 보시다시피 이쪽은 54포짜리 박스고요. 여기 60포짜리가, 그러니까 저는 54포가 되어 있을 때, 그때부터 이제 저는 먹게 됐었고요. 여기 빈 박스는 이제 캐나다의 여동생에게 박스 빼고 제품을, 예, 속 재료만 해서 보내는 그런, 빈 박스들이 좀 많이 있습니다. Вы можете видеть, что коробки немного отличаются. Я познакомилась с Атоми, когда хима-хима в пачке было 54 пакетика. Дальше вы видите коробки чуть больше, это уже количество изменилось до 60. И также там есть коробки, которые остались от хима-хима, которые я отправляла младшей сестре в Канаду. И то есть я их вытаскивала с коробки и отправляла так. 네. 자, 이렇게 애텀이라는 공부를 해보다 보니까, 세상에나 정말 굉장한 돈을 주는 빅 비즈니스더라고요. Когда я начала больше узнавать об атоме, я действительно поняла, насколько это большой бизнес. 네, 더더욱이 프로모션으로만, 예, 13억 6,400만 원을 최고 직급까지 갔을 때 받을 수 있는 누적금입니다. И также только подарками. Если мы дойдем до последнего уровня, мы можем получить сумму в 1 триллион 300 миллион вон. Примерно это 1, 10, 1 миллион долларов, 1 миллион долларов. 여러분들은 애터미 사업하시면서 어떻게 사업을 하십니까? 저 같은 경우에는 이렇게 큰 빅 비즈니스라는 걸 봤고요. 그리고 제가 원하는 거를 크게 말하기 시작했습니다. И как вы ведете бизнес Атоми? Когда я начала вести бизнес, я решила, что я буду громко говорить о том, чего я хочу. 왜냐면은 제가 이제 사업을 계속하다 보니까 크라운 마스터가 탄생을 했는데요. 이 크라운 마스터가 탄생하게 된 뒷배경이 대만이 오픈하면서 이분이 크라운 마스터가 된 거예요. 그래서 와, 내 하부 계보도에 해외가 펼쳐지면 저도 저분처럼 저렇게 큰 직급을 갈 수 있겠구나 싶어서 정말 크게 원하는 걸 말했습니다. На тот момент, когда я начинала бизнес Atomi, появился Crown Master, то есть новый Crown Master. И она также стала Crown Мастером в то время, когда открылся Тайвань. И я увидела а, лично, что если открывается, если появляется в моей системе, в команде другие страны, то есть система увеличивается глобально, то можно дойти до таких больших результатов. 네, 그래서 중국말 전혀 하나도 못하는데 대만에 아는 사람 있으면 소개시켜 달라고 만나는 사람들마다 얘기했습니다. Я не знала абсолютно китайского языка, но с кем бы я не встречалась, у всех спрашивала, у тебя есть знакомые в Тайване? 네, 그렇게 해서 중국의 주재원으로 일했다가 한국으로
돌아오신 그 어떤 한 여성분을 통해서 저의 이제 해외 일정이 시작됐는데요. 그게 2016년 1월 캄보디아가 오픈하는 그 일정에 베트남 호치민을 들리면서 캄보디아를 가는 일정을 했었습니다. И в 2016 году я познакомилась с девушкой, которая прилетела в Южную Корею, и я отправилась во Вьетнам, Хошимин и также в Камбоджу. 거기에서 그 소비자들을 컨택할 때, 했던 그 가장 마음을 사로잡았던 것이 바로 필링젤이었습니다. 여러분들 잘 알고 계시는 필링젤이죠? 그 필링젤을 두 손등 중에 한쪽 손등에만 발라서 각질을 제거하고, 그리고 가볍게 스킨과, 그 에센스를 발라줬을 때 완전히 두 개의 그 같은 손임에도 불구하고 굉장히 색깔이나 터치되는 그 부분이나 모든 것이 다 완벽하게 새롭게 바뀌어 있다라는 거를 두 눈으로 직접 확인하는 그분들이 7달러라고 하는 그 필링 젤에 대한 금액이 결코 그분들한테 쉬운 가격이 아닌데 바로 7달러를 주면서 그 제품을 사갈 만큼 마음을 확실하게 잡는다라는 거를 이때 일정에서 알게 됐습니다. И тогда, когда я знакомилась с новыми людьми, и самый такой продукт популярный на тот момент среди людей это был пилинг-гель. Я наносила его на одну руку. Люди видели, как уходит ороговевшая кожа, наносила тонер, эссенцию, и люди могли лично увидеть, какая разница. И на самом деле тон кожи улучшался, разница была очень видна. И тогда пилинг-гель стоил $7. Для тех людей это была не маленькая сумма, но все равно они, видя результат, покупали пилинг-гель. 네. 자, 그렇게 해서 시작된 그 해외 일정은요, 17년도 상해, 그리고 18년도에 중국 연태, 18년도에 호치민, 인도네시아, 그리고 19년도에 중국 난징, 광저우, 동간, 위에 청도, 북경, 상해까지, 예, 19년도까지 이렇게 활발하게 해외 일정을 하게 됐습니다. И тогда, в 2017 году, я отправилась в Шанхай. Дальше в 2018 году также в Китай, в другой город Янтай. И в 2019 также посетила другие города в Китае, Нанкин, Гуанчжоу и другие. 네. 청도를 19년도 11월, 20년도 1월까지 다니면서, 네, 저의 일정은, 예, 마무리가 됐는데요. И также в 2019 году с ноября по 20 год января я также постоянно посещала город Циндао. 어, 그리고 또 제주도에 그 중국 분들을 초대하기 시작했습니다. 왜냐하면 중국 분들이 한국에 오실 때 비자가 필요했었었는데 이 제주도는 무비자로 가능했거든요. 그래서 한 3박 4일 정도의 세미나를 운영했습니다. И также в Корее на острове Чеджудо я приглашала людей из Китая, так как чтобы китайцы могли прилететь в Южную Корею, им нужна виза, но на остров Чеджу они могли прилетать без визы, поэтому я начала проводить где-то четырехдневные семинары именно там. 중국에 직접 가서 저희가 사업 설명을 하거나 한 적도 있었지만 이 제주도를 초대했었을 때 이분들이 각오를 하고 오시는 분들이 많았었기 때문에 흡수하는 흡수력이 상당히 달랐습니다. И, конечно, эффективно было ездить в Китай и рассказывать людям о бизнесе, о продукции, но также мы увидели очень хороший результат, когда именно общались с людьми на острове Чеджу. Они были более решимые и более быстрее принимали информацию. 왜 이렇게 열심히 새벽 3시까지 열심히 이렇게 하느냐고 물어봤던 질문에 대답하시기를 제가
중국 어, 상해에서 대표로 왔다는 거예요. 자기가 가서 다시 돌아가서 그걸 알려줘야 된다는 거죠. 그런 자세를 갖고 오다 보니까 여기 오신 분들이 굉장히 그 학습하려고 하는 그 노력이 굉장히 눈에 띌 만큼 어, 저의 시스템을 확고히 다질 수 있을 만한 그런 세미나를 개최할 수 있었습니다. Мы проводили консультации до 3 утра, и я, видя такой пыл, спросила, почему ты так активен, что тебя направляет? И мне ответили, что я прилетел как председатель города Шанхай. И я хочу здесь всему научиться, чтобы в Шанхае рассказать об этом. Поэтому они активно обучались, принимали информацию. 저를 대신한 각 나라에서 저를 대신한 이 애텀 일을 할 수 있는 그런 시스템을 만들었던 거죠. 복제할 수 있는 시스템을 만든 거죠. То есть я создала систему, чтобы в каждой стране был человек, который также рассказывает об атоме, как и я. То есть произошло дублицирование. 네, 그래서 제가 가보지 않은 러시아, 여기 러시아 분도 계시는 걸로 알고 있는데, 러시아도 예, 파트너가 생겼었고요. 이렇게 И 많은 분들이 함께 했었습니다. И также появились партнеры в России. Я также знаю, что здесь есть люди с России. Я даже не была еще там, но партнеры там есть. И таким образом вот во многих странах появлялись партнеры. 네, 여러분도 잘 아시는 예, 코로나가 예, 2020년도 예, 1월부터 시작이 됐죠. И, как вы все знаете, в 2020 году в январе началась пандемия. 저희 아들 둘 다 드림이 학교라고 하는 박한길 회장님이 이사장으로 계시는 학교를 졸업했습니다. Мои 2 сына, они окончили школу, которая называется школа мечты, которую построил председатель Пак Хангель. 그 학교에서 코로나가 발생을 하니까 이 줌이라고 하는 듣도 보도 못한 이 도구를 통해서 아이들 수업을 하기 시작하시더라고요. Когда начался коронавирус, все занятия, все школьные занятия, они перешли в онлайн-режим, и проходили в приложении Zoom. 저도 그렇게 19년도 말까지 어, 온 나라를 많이 다니면서 파트너들을 후원하고 있다가 정말 이 코로나로 인해서 아무것도 못하고 손발이 묶여 있는 이때에 줌이라는 거를 박한길 회장님이 드림이 학교에서 했다면 애터미에도 적용해서 하겠구나라는 생각이 들어서 아들한테 줌 어떻게 하냐고 물어봐서 이제 파트너들을 줌에 초대를 해서 이 사업을 하기 시작했습니다. До конца 19 года я ездила в разные страны и таким образом взращивала команду. Но после того, как настал коронавирус, то есть здесь уже завязались руки, и я не понимала, как уже встречаться с людьми дальше. Тогда я подумала, что если председатель Пакхангель перенес занятия онлайн, приложение Zoom, то и я смогу применить это в своем бизнесе. Я спросила у сына, как пользоваться Zoom. 네, 그래서 이 시너지 앰플이 그때 출시가 됐고요. 그래서 시너지 앰플을 통해서 위기를 기회로 다시 한번 삼았습니다. И на тот момент только вышли синергия ампулы, и благодаря им вот этот критический момент я превратила в возможность. 이렇게 카톡이라고 하는 SNS를 통해서 그룹을 만들고 그 그룹 안에서 인증샷과 함께 이렇게 제품을 함께 사용하고 한 달 동안 이용을 한 이후 사진을 통해서 가장 피부가 개선된 분에게 또 제품을 또 수상하고 하는 이 일을 하다 보니 피부들이 바뀌는 거를 직접적으로 또 한 번 느끼는 거를 감동을 갖고 사람들에게 더 전달할 수 있는 힘을 얻게 됐습니다.
И мы начали также в мессенджере Kakao Talk создали группу, где потребители присылали фотоотчет от использования продукции, проводили такие месячные челленджи, и потребителям, у которых кожа улучшилась лучше, стала лучше всех, то также давали подарки. И я тогда также увидела еще раз, как меняется кожа человека, как меняется внешность. И еще раз была очень тронута продуктом и еще больше рассказывала о нем. 네, 그래서 이렇게 오프라인에서도 예, 제품에 대한 데모니나 또 이렇게 오른쪽 맨 밑에 보시면은 예, 제가 부끄럽지만 예, 그때 줌으로 파트너에게 제품을 또 전달하는 그런 일들을 여러 번 했었고요. 그리고 국내에서도 사업자들을 또 리더 교육을 하는데 또 이런 제품의 데모니라든지 함께 하는 일을 했었습니다. Также продолжались оффлайн встречи, оффлайн обучение, и вместе с ними также обучение онлайн, где я рассказывала о продуктах, о бизнесе. А, Также было обучение для партнеров, которые находятся в Корее, проводили различные демонстрации. 네, 이렇게 해외를 직접 가서 리더들을 양성했고요. И также я летала в другие страны для того, чтобы обучать лидеров. 네, 지금 요거는 그 당시에 예, 지금 막대 그래프가 초록색 쪽은 좌측, 보라색 쪽은 우측인데요. 예, 흐린 색깔은 또 해외를 표시하는데요. 지금 이렇게 해외를 많이 다니면서 나온 결과물입니다. Вы видите а, состояние графика это тогда, на тот момент, а, где зеленая полоса это левая сторона, а фиолетовая это правая сторона, то есть по баллам здесь, и такая нежно-фиолетовая это глобальные участники. 네. 자, 그래서 시스템 속에서 저를 복제하는 일을 계속 하다 보니, 예, 여러분들도 처음 받는 수당이 지금은 한 5만 원대가 되죠? И что происходит, когда мы внутри системы не сдаемся? Первая выплата, да, где у нас составляет 50 где-то $45. 저 사실은 이 첫 수당이요, 보시다시피, 2월 1일 날 받았으니까 가입한 지 한 달 만에 제가 수당을 받았거든요. И первую свою выплату я получила в 2011 году, 1 января. На тот момент я была зарегистрирована месяц. 사실 이거 제가 판 게 아니고요. 제 우측에 첫 번째 계시는 분이 저희 엄마인데, 저희 엄마가 식스 시스템에 그 촉촉하게 변하는 피부를 보고 너무 놀라서 엄마가 많이 파셨어요. 그래서 저는 엄마 한 사람한테 전달한 건데, 엄마를 통해서 제가 이렇게 첫 수당을 받았습니다. И на самом деле, тогда первая выплата, это не моя заслуга. То есть я не говорила, не рассказывала, не продавала продукцию. Справа я зарегистрировала маму. Ей очень понравился шестиступенчатый набор, он очень хорошо увлажнял, и она это рассказывала всем. И таким образом у меня закрылась первая выплата. 그래서 여러분, 용기 내세요. 저를 보시고. 못 파시는 분들, 예, 절대 내가 못 판다고 해서 이 사업 못 하는 거 아닙니다. 제대로 이 제품을 반할 수 있는 사람한테 그 딱 한 명한테만 전달하면 여러분도 저와 같은 그런 일이 생길 겁니다. Поэтому, если вы не умеете продавать, то не бойтесь, будьте смелее, а, будьте уверены в продукте, и вам достаточно рассказать одному человеку, который влюбится в нее, и тогда тогда все начнется. 이렇게 소비자로요, 1년을 보내니까요, 이거 세금 빼고요, 144만 5천 원이 들어오더라고요.
작은 돈일까요? 소비자로서는 굉장히 큰 돈 아닌가요? И после того, как я была зарегистрирована 1 год, всего я получила 1 миллион 445 тысяч вон, где-то $1000. И я думаю, для потребителя это очень хорошие деньги. 이런 비전을 봤기 때문에 제가 센터를 12년도에 냈고요. 12년도에 내면서, 제가, 사업을 하다가, 아까 보셨다시피 해외로 나가서 일을 하고 하다 보니, 네, 2017년도에, 5천만 원 정도의 돈이 되더라고요. 1년. 사실 큰 돈은 아닙니다만, 그래도 이게 어떤 시스템 소득으로서의 본다면은, 굉장히 다지기를 많이 해 가면서 했던 금액입니다. 그래서 여러분, 처음에 돈이 많이 안 된다고, 실망하거나 힘들어하지 마시고, 장기적으로 보시면서, 내가 이 사업에 대한 부분을, 네트워크라고 하는, 이 속성을 가지고 마케팅 플랜을 좀 더 공부하신다면은, 내가 이거를 견디고 해야 되는 구간에서 충분히 그 힘을 얻을 수 있을 겁니다. На следующий год, в 2012 году, я открыла центр и начала уже активно вести бизнес. На экране вы видите мой заработок за 2017 год, это 51 миллион 663 тысячи вон, примерно 40 тысяч долларов. Это не такая большая сумма, но то есть она вышла от системного дохода. Поэтому, если у вас в начале не идет доход, то не переживайте, не сдавайтесь, смотрите в долгосрочный результат, и тогда обязательно вы его увидите. 네. 궁금하시죠? 제가 이제 변화되는 그 금액에 대한 차이가요. 앞전에 거 2017년도고요. 18년도에 7천만 원이 됐고요. И я думаю, вам интересно, как в дальнейшем менялся мой заработок. За 2018 год я заработала 70 миллионов вон. Это примерно 52 тысячи долларов. 네, 19년도에 드디어 이제 1억이 넘었습니다. И, наконец-то, в 2019 году сумма превысила 100 миллионов вон. 네, Это примерно а, 80 долларов, 80 тысяч долларов. 네, 12년도에 시작해서 19년도니까 만 7년? 네, 만 7년 만에 연봉 1억이 됐는데요. 어, 사실 다른 회사라든지 이런 곳에 갔었을 때 연봉 1억으로 간다라는 게 굉장히 오랜 동안 시간을 가야 된다라면 애터미에서는 정말 몰입 집중해서 한다면은 이 금액에 도달하는 시간을 저보다는 훨씬 더 빨리 갈 수 있는 분들도 상당히 많으십니다. Получается, в 2012 году я начала активно вести бизнес, и до 2019 года, за 7 лет, получается, у меня годовой доход стал в 100 миллионов вон, то есть 80 тысяч долларов. Я думаю, если бы я работала в обычной компании, такого бы я не добилась. 그러면 그 다음 해가 또 궁금하시죠? Я думаю, вам интересно следующие года. 예, 근데 20년도에 어떤가요? 예, 금액이 1억에서 줄었네요. Вы видите, да, в 2020 году от 100 миллионов вон, от 80 тысяч долларов немножечко заработок упал. 그런데 여러분, 이때 코로나였습니다. Но на тот момент как раз начался коронавирус. 자, 사실 오프라인이라고 하는 사업체를 갖고 계신 분들은 이때 예, 밖에 나가지 못하는 상황이다 보니까 모두 다 폐업하고 정말 큰 손해를 보는 그런 힘든 시기였는데요. 저는 그 데미지가 상당히 작은 금액으로 예, 그쳤다라는 거죠. На тот момент всем было очень тяжело, мы не могли выходить на улицу, встречаться с людьми, многие бизнесы закрылись, им было особенно тяжко, но я думаю, что по сравнению с потерями других людей у меня потеря была очень маленькая. 저는 도구를 정말 잘 선택했다라는 거를 이때 더 강하게 느꼈습니다.
И на тот момент я еще больше убедилась в том, что я выбрала правильный инструмент. 그래서 아까 보셨다시피 줌을 통해서 예, 제품을 또 감동을 받는 그런 일을 통한 25명의 저희 파트너들이 또 전달하면서 예, 또 1억이 넘었습니다. Таким образом, во время коронавируса мы продолжали обучение, встречи онлайн с 25 партнерами, также растили структуру. И после в 2021 году годовой заработок снова вернулся в 100 миллионов вон, 80 тысяч долларов. 네, 그 다음에도 1억이 넘었고요. На следующий год снова также достиг 80 тысяч долларов. 자, 제가 여지까지 이제 이 사업을 어떻게 진행을 해서 또 제 성적표를 부끄럽지만 제 성적표를 오픈하면서 여러분들에게 보여드렸습니다. Я вам сейчас показала, конечно, мне было неловко, но показала вот мой рост в бизнесе Atomi. 애터미에 대한 사업을 시작하기 전에 우리는 왜 애터미인가를 아셔야 되고요. 또 하나는 애터미는 어떤 회사인가, 그리고 어떻게 사업을 할 것인가, 마지막으로 성공하기를 간절히 원하는가, 이 네 가지가 내 마음속과 내 가슴속에, 머릿속에 확실한 정립이 되어 있었을 때 이 사업의 속도는 더 빠르게 진행될 수 있습니다. И прежде чем начать бизнес Atomi, ответьте на вопрос, почему Atomi? Что это за компания? И как я буду вести бизнес? И также, действительно ли я хочу добиться успеха? Действительно ли я хочу стать богатым? И если ответы на эти вопросы у вас будут уверенными, они будут исходить искренне из вашего сердца, тогда у вас все получится. 네, 특히나 왜 애터미, 당신은 왜 애터미를 하십니까? 라고 하는 그 질문에 정말 확실한 답을 갖고 계셔야 됩니다. И особенно на вопрос, почему ты ведешь бизнес Атоми, почему ты выбрал Атоми, мы должны иметь точный ответ. 애터미는 또 어떤 회사인가에 대해서는 경영자가 어떻고 또 그 회사의 제품들이 어떻고 그리고 내가 여기서 돈을 벌려면은 어떤 식으로 돈을 주는지를 이거를 정확하게 알고 계셔야 됩니다. Для того, чтобы вести бизнес, мы должны четко знать, какой управляющий компании, что за продукт и какой системой люди зарабатывают. 자, 아까 지금 말씀드린 이게 기본이 되었을 때 그럼 애터미 사업을 어떻게 하지라고 하는 부분이 생깁니다. И если мы ответили на 4 вопроса, это у нас основалось, такая крепкая база построилась, то дальше появляется вопрос, каким же образом растить бизнес Атоми. 그래서 저는 애터미 사업을 어떻게 해야 되는지에 대한 부분을 저의 나름대로 조금 정리를 하자면요. 여러분, И если рассказать по моему опыту, каким образом растить бизнес Атоми, 애터미에 우리가 잘 알고 있는 성공의 8단계가 있습니다. в Атоме у нас есть, думаю, хорошо всем известный 8 шагов к успеху. 목표 설정과 결의는 반드시 내가 해야 되는 부분이지 스폰서랑 하는 것이 아니라 나의 혼자 꼭 뭔가 목표 설정과 결의에 대한 부분을 갖추어야 합니다. И первые 2 пункта– это установление, определение цели и принятие твердого решения. Это за нас не сделает спонсор. Это мы должны сделать самостоятельно. 그리고 나머지 마지막 그 복제 단계 이전까지는 스폰서와 함께 하시면 됩니다. И последующие шаги до последнего дублирования мы должны делать совместно со спонсором. 저는 여러분들에게 오늘 이 시간에 꼭 전달드리고 싶은 거는 정말 과연 나를 복제하는가? 대부분의 이 복제를 안 하시기 때문에 네트워크 사업이 아닌 방판이나 뭔가 판매 사업으로 끝나시는 분들이 상당히 많습니다.
И что я хочу сказать сегодняшней лекцией? Действительно ли в вашей команде, действительно ли в вашем а, бизнесе происходит дублицирование? Если дублицирования нет, тогда это не системный доход, это просто продажи. 그래서 이 복제는 결국엔 나를 복제하는 부분이기 때문에 내가 제대로 알고 내가 제대로 행할 때 나의 태도를 보고 또 똑같이 따라한다라는 거를 꼭 기억하셨으면 좋겠습니다. И так как люди дублицируют меня, то в первую очередь мы должны помнить и смотреть сами на себя. Являюсь ли я хорошим примером, показывать также а, вот четкое отношение к этому бизнесу, чтобы люди могли видеть именно 어, 그래, правильный, хороший пример. 네, 그래서 내가 좋은 원본이 되기 위해서 조금 더 구체적으로 체크하는 방법이 A 코어입니다. И для того, чтобы понимать, насколько насколько хорошим я сам являюсь примером, у нас для этого есть 8 видов деятельности. A 코어를 그냥 머리로 하시는 분들도 계시는데요. 이 체크를 해야 되는 이유는요. 바로 이 피터 드러커의 측정할 수 없으면 관리할 수 없고 관리할 수 없으면 개선할 수 없다. 즉 측정할 수 없으면요. 개선을 할 수 없다고 합니다. И некоторые люди отмечают 8 видов деятельности в уме, у себя в голове. Но почему именно мы должны отмечать галочками лично вот в блокноте, в тетради? А, Питер Дрюкер, он сказал, что если вы не можете что-либо измерить, вы не можете этим управлять. А если вы не можете управлять, тогда вы не можете это улучшить. 네, 그래서 요거 A코 체크리스트는 아마 스폰서님들이 안내해 달라고 하면은 주실 거예요. 그러면 나의 가장 집에 가까운 부분에 이렇게 붙여놓고 내가 이렇게 하루하루를 체크해 가면서 어떤 걸 놓치고 있는 건지 이렇게 눈으로 직접 보신다면 개선할 수 있다고 하니까요. 이렇게 한번 방법을 해보시기 바랍니다. А если вы еще не знаете о 8 видах деятельности, то обязательно спросите у вашего спонсора, повесьте список куда-то на видное место и каждый день отмечайте галочками каждое действие. Тогда вы сможете лично увидеть, где у вас недочеты и усовершенствовать это. 네. 애터미에서는 사실은 소비자와 사업자, 부업자 이거에 대한 그 구별, 예, 구별하는 데 있어서 기준이 딱히 정해져 있지 않습니다. В Атоме у нас есть, как бы люди делятся на 3 типа. Это бизнес-партнер, потребитель и человек, который занимается Атоме дополнительно. Но на самом деле нету особых критерий. 그래서 제가 한번 나눠봤습니다. Я 소비자, 부업자, 예, 사업자, 리더로 한번 네 단계로 나눠봤습니다. Поэтому я их немножечко поделила, составила 4 ступени. Первое– это потребитель, второе– человек, который занимается Атоме дополнительно, бизнес-партнер и лидер. 저는 소비자로 처음 시작했었을 때 좌우에 있는 해모임이나 식스 시스템에 대한 우수성을 알고 있었는데 저는 또 이 가운데 있는 치약이 저한테 너무 감동적이었어요. 특히 어, 잇몸이 약해서 거품을 뱉으면은 빨간 거품이었는데 저 치약을 써보고 예, 단 3일 만에 하얀 거품으로 변하는 걸 보고 너무 놀랐거든요. Когда я была потребителем, я попробовала продукт, мне он очень понравился, я убедилась просто в превосходном качестве и начала рассказывать другим людям. Мне очень понравился Химохим, 6-ступенчатый уходовый набор, и также очень понравилась зубная паста. Когда я до этого чистила зубы, у меня всегда с пеной выходила кровь, то есть пена была красного цвета. Но после 3 дней использования пасты Атоми кровь перестала идти. 근데 사실 저는 이 치약을 처음 썼을 때
그런 효과를 처음에는 못 느꼈어요. 왜냐면 제가 입에서 화한 게 싫어서 치약을 칠하는 거는 아주 잠깐, 그리고 물로 거의 칫솔질을 했거든요. 그러니까 치약이 내 입 안에 머물 시간을 별로 주지 않았던 거예요. 그런데 어느 날 저 치약이 입 안에 악 물어가지고 여기가 막 피도 나고 살점이 떨어지기 일보 직전일 때 저 치약을 입 안에다 발랐더니 굉장히 좋아지는 걸 느꼈다라고 하는 그 얘기를 듣고 나서 아, 내가 저 제품을 조금 더 잘 했어야 되는데 내가 제품을 제대로 잘 사용하지 못했구나를 그때 알게 됐었어요. И 그, впервые, когда я попробовала пасту, я на самом деле не сразу заметила результат, так как у меня очень были чувствительные десна, поэтому очень быстро проходил этот процесс чистки зубов, в основном, то есть это происходило водой. Поэтому, то есть зубная паста, она не оставалась надолго во рту, и я просто не замечала результат. Но как-то я услышала о том, что человек прикусил там либо щеку, либо что-то, пошла кровь, он нанес зубную пасту внутрь, и это все очень быстро зажило. Я тогда поняла, действительно, оказывается, это хорошая паста, и начала присматриваться к результату. 네, 그렇듯이 여러분들, 저 프로폴리스라고 하는 저 성분이, 천연 성분이 내 입안을 무균 상태로 만들 만큼, 깨끗하게 해주다 보니까 염증이라든지 이런 것들이 훨씬 더 빨리 완화가 되는 그런 부분에서 예, 피가 멈췄던 것 같아요. 그렇듯이 여러분들이 이 소비자들을 관리하실 때 제품을 제대로 잘 사용하고 있는지를 꼭 한번 확인해 볼 필요가 있습니다. И я думаю, что тогда кровь остановилась, так как прополис имеет стерильное свойство, асептическое, и также помогает при воспалениях. Поэтому обязательно, когда вы общаетесь с вашими потребителями, узнавайте у них о том, как они пользуются продукцией. 네, 시간이 별로 없는 관계로 소비자, 부업자, 사업자, 리더에 대한 그 해야 되는 일에 대한 양식들을 좀 잘 안내해 주시고요. 네, 이게 선순환이 될 수 있는 리더 만들기로 한다면은 여러분들의 계보는 정말 풍성하게 사업자들로 함께하는 왕소비자들로 많이 만들어질 겁니다. И таким образом, 4 шага. Потребитель, когда он регистрируется, покупает продукцию, пробует ее, видит результат. Дальше он становится человеком, который занимается Atomi дополнительно, то есть автопотребитель, он участвует в семинарах, во встречах, записывает свою структуру. Дальше он становится бизнес-партнером, который ставит свою цель, принимает твердое решение, именно погружается в бизнес, участвует в семинарах. И также лидер– это тот человек, который хорошо, то есть так, соблюдает правила, соблюдает всю систему компании, также относится скромно к другим людям. И я вам желаю, чтобы вы также могли взращивать ваш бизнес вот так вот поэтапно, а, взращивая и получая больше результат. 아, 네. 감사합니다. 네. 자, 반드시 이렇게 시스템을 만들어야 나의 그룹이 형성되면서 진정한 네트워크를 할 수 있다라고 하는 거를 꼭 말씀드리고 싶습니다. Я обязательно очень хочу сегодня вам сказать, что построив такую настоящую систему, настоящую структуру, можно добиться системного дохода. 네. 그래서 이 시스템 사업에는 반드시 팀워크를 이뤄야 되는데요. 팀워크를 이루는 데는 두 가지 원칙이 있습니다. 첫 번째는 내가 먼저 팀원이 돼야 됩니다.
И мы не должны забывать о том, что у нас системный бизнес. То есть мы должны взращивать партнеров. Для этого мы должны строить команду. И есть два правила, которые нам в этом помогут. Первое, я должен сам стать частью команды. 그리고 두 번째는 같은 방향을 바라보고 뛰어야 되는데요. 이거를 할 수 있는 가장 최고의 방법은 세미나라고 하는 같은 걸 보시면은 가장 좋은 방법이라고 생각합니다. И второе– это идти в одном направлении. В этом нам помогает участие в семинаре, так как мы слушаем одну информацию, и это нам помогает двигаться вместе в одном направлении. 이렇게 지금 그림에서 보시다시피 다이아몬드 마스터가 되려면 이렇게 한 명만 없어도 다이아몬드 마스터가 될 수 없습니다. 그래서 팀워크로 이루어진다라는 거, 네, 꼭 말씀드리고 싶습니다. Очень хочу вам еще раз напомнить, что системный бизнес– это командный бизнес. На рисунке показано становление бриллиантового мастера. То есть внизу должны быть мастера продаж, другие партнеры. Если кого-то одного не будет, мы не станем бриллиантовым мастером. 네, 어, 자, 애터미 사업은요, 아이고, 벌써 정답이 나와버리네. 노력과 운이 있을 때 어떤 부분이 더 크게 비중을 차지한다고 생각하십니까? 일단 답을 보셨으니까, 네, 네. 노력이 20%, 운이 80%라고 저는 생각합니다. И как вы думаете, сколько процентов усилия и старания, и также сколько процентов удачи и везения нам нужны для того, чтобы добиться успеха в атоме? Я считаю, что усилий нам нужно 20%, а удачи 80%. 예, 근데 이 운은요, 그냥 운이 아니고요. 사람을 만나는 운입니다. Но удача– это не просто удача. Я считаю, что удача– это встретить человека, а для этого мы должны с ними непрерывно встречаться. 그 네트워크를 만들기 위한 사람을 만들기 위함이기 때문에 우리는 그 운을 만나기 위해서 끊임없이 사람들을 만나는 것이 가장 큰 운을 받을 수 있는 지름길이라고 생각합니다. То есть для того, чтобы нам построить систему, мы должны постоянно, непрерывно встречаться с людьми. И я думаю, это самое важное действие– постоянно встречаться с людьми. И оно принесет эту удачу на людей. 네, 여러분, 그 사람을 만났을 때 저희와 같이 이렇게 성공자의 길에 조금 더 가까이 갈 수 있고요. 그리고 애터미에서 뭔가 꿈꾸는 부분을 이제 어, 차지할 수 있고, 뭔가 뭐랄까 그 성공에 가깝게 예, 들어갈 수 있는 부분이 생기는데요. 저 같은 경우에도 이렇게 사회자도 해보고요. 또 제품 강의도 해보고요. 또 리더스 클럽에 들어가서 사진도 그 함께 찍고 남편입니다. 지금 보시다시피 아까 이상하게 아토피로 굉장히 심했던 남편입니다. 굉장히 많이 좋아졌죠? 네. 여러분들도 꼭 애터미를 꿈꿔서 성공하시기 바랍니다. В атоме мы можем приблизиться к нашей мечте. То есть наша мечта становится реальностью. И благодаря атоме я также была ведущей на семинарах, проводила семинары о продукции. И также на фотографии вы видели мужчину рядом со мной, это мой супруг. Как вы видите, кожа у него значительно улучшилась, сейчас он уже выглядит отлично. Также я вошла в лидерский клуб и желаю вам всех также идти к вашей мечте. 네, 그 지금 안경 낀 가운데 지금 이 아들이 아까 그 아토피가 너무너무 심했던 그 큰아들입니다. И на 많이 이뻐졌죠? фотографии посередине в очках это мой сын, которого я показывала в самом начале, у кого был очень сильный атопический дерматит. 네, 말씀드렸듯이 유산균, 카밍 제품, 해모임 이런 건강기능식품들로 장도 예뻐지고 예, 건강해지니까 균형도 맞춰지고 그 면역력의 균형이 맞춰지니까 굉장히 많이 호전됐습니다.
И как я говорила ранее, пробиотики, хемохим, успокаивающие средства, успокаивающая косметика. И благодаря этому также улучшился желудок. И благодаря также действию всех продуктов в целом улучшился баланс иммунитета, что привело, конечно, к такому хорошему результату. 네. 바람이 불지 않을 때 바람개비를 돌리는 방법은요? 뭘까요? И как думаете, когда не дует ветер, как сделать так, чтобы ветряная вертушка начала вертеться? 네, 앞으로 달려나가는 거라고 합니다. И говорят, для того, чтобы она начала вертеться, нам нужно просто побежать вперед. 자, 여러분, 늦은 시간까지 제 긴 얘기를 들어줘서 감사드리고요. 어디까지나 제가, 지금까지 해왔던 그 애터미의 방식이지만 여러분들의 또 환경과 여러분들의 위치에 맞춰서 함께 구성하는 그분들과 맞춰서 이 애터미 사업을 재미나고 신나게 하시되 함께 끝까지 했을 때 높이 올라갈 수 있다는 걸 잊지 마시고요. 나를 복제하는 일이 되기 위한 나의 원본이 잘 되시기를 바라면서 모두 성공해서 정상에서 만나도록 했으면 좋겠습니다. 제 강의 들어주셔서 감사합니다. Благодарю вас за то, что сегодня послушали мою лекцию, несмотря на позднее время. Я вам желаю, чтобы вы добивались, чтобы вы шли к той самой вершине. Также не забывали о том, что для дублицирования, для построения эффективной структуры, в первую очередь я сам должен быть хорошим примером. Желаю вам успехов. Не забывайте о том, что вы можете дойти до конца. И спасибо всем за внимание. 감사합니다. Всем спасибо, 감사합니다. А, Благодарим стар-мастера Ли Джион за такую интересную, подробную лекцию. А, Да, здесь тоже вижу комментарии, благодарности. Всем спасибо. Увидимся с вами на следующей неделе. Обязательно приглашайте партнеров, вашу команду для совместного роста, для построения команды. 네, 본부장님 강의해 주셔서 너무 감사합니다. 여기 네, 댓글에서 감사하다고 막 이제 댓글이 올라오네요. 네, 통역해 주셔서 너무 감사합니다. 감사합니다. 이재현 본부장님 네, 수고하셨어요. 네, 감사합니다. 감사해요. 네, 감사, 사랑해요. 네, 감사합니다. 네, 수고 네, 많으셨습니다. 미용자님 수고하셨습니다. 소개 하나 수고하셨어요. 네, 다음 주에 뵙겠습니다. 짠! Всем спасибо.